Принцесса! Как мне надоело! Хмурая ведьма решила наложить злое проклятие на принцессу. Алаказам! Палаказам! В этот момент волосы принцессы стали черными, угольно-черными. В тот же момент ее волосы стали золотыми. Алаказам! Палаказам! Потом она заколдовала все розы в стране и улетела. О нет, опять! Что же происходит со мной? Во всем королевстве нет ни единой розы. Подожди, не улетай! В это время через дворцовый сад шел прекрасный молодой человек. Когда он увидел, как слезы падают на землю, он вынул из кармана коробку, а в ней была тонкая прядь золотых волос. Он положил эту прядь в лужицу из слез. Через мгновение прядь золотых волос превратилась в сияющую красную розу. Молодой человек взял розу и отправился к принцессе. Принцесса грустно стояла у наполненной водой ванны. Она очень обрадовалась, когда увидела, как вошел молодой человек. Ты! Я помню тебя! Принцесса Роз. Принцесса была очень счастлива, когда увидела красную розу, которую принес ей друг ее детства. Сразу после этого она бросила розу в ванну. Затем она окунула свои волосы в воду. И, наконец, проклятие ведьмы было снято. Угольно-черные волосы снова стали золотыми. Когда Эта роза появилась от грустных слез нашей принцессы и локоны ее красных волос, которые я хранил с детства. Мой король, моя верность не имеет границ. король был поражен верностью принцессы и молодого человека. Поэтому принцесса Роз и друг ее детства, прекрасный молодой человек, поженились на следующий день. Увидев, что ее проклятие было разрушено силой любви, ведьма поняла, что ей никогда не одержать верх, и она улетела в далекие-далекие края.